Вечером того же дня, когда команда сошла на берег, я вызвался подменить вахтенного. На берегу мне делать было нечего, к тому же хотелось поближе познакомиться со шхуной. Чем ниже спускалось солнце, тем гуще наливался синевой чистый, выветренный горизонт. С моря подул вечерний ветер, пахнущий водорослями. По тугим вантам я поднялся на салинг-фок-мачты. Отсюда хорошо был виден рыбачий поселок, куда ушли отдыхать мои товарищи. Он светлел стенами мазанных среди выбеленных зноем песков. Вокруг ни деревца, ни кустика. Казалось невероятным, что люди сами по доброй воле поселились на этом заброшенном клочке суши. Я тоже родился и вырос в таком же поселке. Мне были понятны и радости, и горести их жизни. Рядом с ними было море, в минуты штиля спокойное и ласковое, грозное и могучее в часы шторма. Они любили его, любили крик чаек, запах смолы и рыбы, косые крылья парусов, плывущие, как серп луны. И разве им, как и мне, нужна была иная жизнь? Вдруг, что это? Говорить и шутить я люблю с волной, понимает меня ветер озорной. Знаю каждый камешек я на берегу, подпевать морю я могу. Я быстро спустился на палубу. Сколько скрыто всего в синей глубине, море тайны свои доверяет мне. Разные секреты я в сердце берегу, подпевать морю я могу. Приближаясь по пирсу к судну, шла девушка, босиком, одетая в черную юбку и полосатую матросскую тельняшку. Светлые волосы, выгоревшие на солнце, были перехвачены узенькой лентой. Хочешь ты, друг, встретиться со мной, то сперва научись говорить с волной. Ты запомни песенку, что поет вода, и ко мне подходи тогда. Новенький! Вам кого? Нам шкипера. Нет Сидора Лукича. На берег сошел. Значит, на берег сошел, а до хаты не дошел. Видать, завернул отец по пути к кому-то из дружков. Ну, что ты смотришь? Как тебя зовут? Отец величает Мариной, а все остальные зовут Обгоняющий ветер. Это как же, в честь шхуны? Нет, парень, это шхуну окрестили в мою честь. Марина внезапно схватилась за ванты и легко спрыгнула на палубу. У нее были зеленоватые глаза, тельняшка плотно обтягивала ее руки, угловатые плечи. И с каждой минутой, несмотря на заносчивость, на тон, которым она говорила со мной, Марина нравилась мне все больше и больше.
А ты почему на берег не пошел? Что мне там делать? Знакомых у меня на берегу нет. Значит, я первая. Тогда приходи ко мне. Гостем будешь. Придешь? Ладно, как-нибудь зайду. Ну, как знаешь. И она спрыгнула на пирс. Приходи, слышишь? Определенно, она имела право так говорить. В этой еще угловатой по-мальчишески девчонке-забияке уже жила женщина огневая и нежная. К такой хотелось, забыв все на свете, шагнуть навстречу с восторгом и страхом, как в набегающую волну. Да, она могла так приказывать и, видимо, знала это. Вдруг глаза ее потеплели, лицо покрылось легким румянцем, и она очень тихо сказала: Приходи. что было со мной в тот вечер после ее ухода? Мысли прыгали и путались, сердце лихорадочно стучало. В нем жили теперь два влекущих образа, две обгоняющие ветер, шхуна и девушка.